Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма у центрі уваги. І наша сьогоднішня розмова буде присвячена темі «Парламентські вибори. вибору-2014. свідомий вибір нової влади в гостях студії голова Херсонської обласної організації комітету виборців України Дементій Білий. Вітаю вас. Добрий день. Отже, у першу чергу прошу вас дати загальну характеристику поточній виборчій кампанії. Наприклад, які є відмінності від минулої у 2012 році? Угу. році? Ну, е, э, ця кампанія по виборам народних депутатів кардинально відрізняється від от той, яка була в 2012 році, два роки тому. назад. Вона відрізняється по всім параметрам. В першу чергу ми можемо наблюдати. наверное, такой уникальный случай, когда политические партии и кандидаты в мажоритарных округах, они конкурируют друг с другом в достаточно свободной атмосфере. Нет тех системных нарушений, которые исходили из одного центра, от центра власти. Мы, к сожалению, фиксируем много нарушений. Как всегда, когда идет политическая борьба, всегда эмоции перехлестывают, низкая политическая культура, которая, позволяет некоторым кандидатам или их политтехнологам нарушать закон. Но это, эти нарушения в разы меньше, чем они были два года назад. Вот ни для кого не секрет, что на этих выборах, в этой предвыборной гонке участвует значительное количество партий, 29, и в каждом одномандатном округе тоже в районе двух десятков кандидатов есть. С чем это может быть связано? Обычная эта ситуация или необычная? Ну, э, я думаю, что это как раз связано с тем, что многие ощущают, что они могут побороться за, за, в условиях более со свободной атмосферы за голоса избирателей. Это, это один из таких индикаторов того, что многие думают, что сейчас меняется ситуация, и это действительно меняется. И поэтому можно поучаствовать в борьбе за голоса избирателей. Но в целом всегда существовала проблема такая, как технические партии, технические кандидаты. Вот в, этом, в этот раз что вы думаете по этому поводу? Ну, ничего не поменялось, к сожалению, в, в этой ситуации. Это есть и технические, и так называемые технологические кандидаты и политические партии. Почему они происходят? Ну, есть, есть определенные отличия. Например, в, в прошлые годы мы, мы, мы могли видеть таких кандидатов партий, в первую очередь партии, это как клоны это приблизительные, допустим, партии одного направления и несколько, которые якобы, их названия перекликаются, их идеология перекликается, чтобы запутать избирателя. Вот такого мы сейчас не, не фиксируем. Знаете, каждая партия из тех, кто пользуется популярностью у избирателей, она уникальна. Есть свои отличия в идеологических подходах, в решении политических проблем и там везде самые разные кандидаты, которые личности, и они не являются техническими. Ну, другая ситуация с кандидатами в мажоритарных э, округах. Вот здесь мы, мы фиксируем э, э, много технических кандидатов. Часть, кстати, технических часть кандидатов они сняли свои кандидатуры, выполнили свою так называемую миссию. Ну, дело в, в том, что э, у нас есть такой, такой, такой э, проблема в законе про выборы, которая, которая может позволить. Э, лидерам симпатии политическим и иметь дополнительные места в участковой комиссии для этого они должны выставить технического кандидата, который якобы не технический, который якобы самостоятельный и от его имени в участковой комиссии набрать дополнительных людей. И вот, к сожалению, этой, этой лазейкой воспользовались многие, многие лидеры гонок, чтобы попробовать влиять на решение внутри участковой комиссии. Это, к сожалению, так и многие, кстати, многие избиратели, ведь они же не, не понимают, что э, за этого кандидата -то не стоит голосовать, что это технически что-то, бот, если говорить по, в компьютерных э, технологиях. И они фактически, на мой взгляд, они немножечко, э, ну, знаете, э, дезориентированы в, в реальности выборов. Но это, я думаю, что... Э, если придут в парламент общественные активисты, которые сейчас идут по многим пар партийным спискам в Верховную Раду, то они, конечно же, изменят закон про выборы, и, возможно, вот эта, эта проблема технических кандидатов будет решена. С другой стороны, я думаю, что многие наши, наши избиратели, они разбираются в политической ситуации, будут голосовать в первую очередь за тех кандидатов, которые пользуются симпатиями. А в целом вот по поводу формирования комиссии, есть ли какие-то отличия вот в сравнении с предыдущими компаниями? Опять же, это все связано в первую очередь с тем, что компания проходит в более свободной атмосфере, меньше нарушений, системных нарушений меньше, и, конечно же, хотя остается множество проблем старых, это это в первую очередь неопытная члены комиссии, это много замен у участковой комиссии, но нету системного попытки системного влияния на, на комиссии. В комиссии есть складываются разные центры влияния политического, и они, я думаю, смогут организовать и голосование, и не будет тех фальсификаций, мы, не, по крайней мере, не ожидаем, мы не видим подготовки к фальсификациям, которые раньше могли быть. То есть э, избиратели ожидают более-менее свободная атмосфера и э, честный подсчет голосов. Ну, будут, будут сложности в организации и, возможно, будут, будут проблемы, связанные с организацией голосования. Это да. Одно из самых серьезных направлений работы КВУ ⁇ это отслеживание всяческих нарушений. Какая вот ситуация в этот раз? Мы, мы боимся даже спугнуть эту ситуацию, хотя мы видим, как все меняется в последние дни очень увеличилось количество на нарушений. Поначалу их было лишь только десятки этих нарушений. Сейчас мы уже, уже они перевариваются за, за сотни. И в первую очередь эти нарушения связаны, опять же, я, мы так считаем, что это именно низкая политичес, политическая, культура некоторых мажоритарщиков. Они пытаются бороться разными средствами. Занимаются непрямым не, не, не прямым подкупом избирателей, раздают там гречку, всякие там проводят там мероприятия, что называется, непрямым подкупом избирателей. Дальше портят битбол друг другу, клеют листовки оскорбительного характера, это так называемый черный черный пиар. Последние недели мы также фиксируем и увеличение количества административных, административного ресурса, использование административного ресурса. То есть это когда представители власти агитируют за своих кандидатов, когда они высказывают поддержку этим кандидатам. Это запрещено законом, но, к сожалению, мы видим, что это появляется. Но все эти нарушения, опять же, еще раз я хочу подчеркнуть, они в разы меньше, чем были в 2019 году. И они не являются системными. То есть это не является, знаете, когда кто-то готовит фальсификации или пытается искривить волю, волю изъявления избирателей на одном уровне. То есть это раньше шло со стороны Януковича и его преступного режима партии регионов. Сейчас этого мы не видим. Есть разные источники опасности, но они как бы так конкуренция друг с другом. Ну, есть позитивный вывод о том, что стало меньше нарушений. А стала ли больше активность самих избирателей? Заявляют ли они о каких-либо нарушениях о том, что они замечают? Вы знаете, активность возросла и избирателей, и и милиции. Вот впервые, наверное, за многие годы мы опять же отмечаем. Если раньше мы писали в, о нарушениях, мы их фиксировали, фотографировали, и это как бы ну, во многом, к сожалению, проходило мимо внимания и представителей власти, и правоохранительных органов, ну разве что усиливались проверки нашей организации, то есть насколько мы там соблюдаем за, за, закон, то теперь на, наши, на наше сообщение о нарушениях милиция реагирует, уже возбудили одно уголовное дело. Мы очень, мы очень рады этому это, это, это положительный факт также э, проходят регулярные проверки многих сообщений которые мы, мы со, со, о которых мы рассказываем Вы знаете э, сайт министерства внутренних дел он открыт для, для всех пользователей там есть специально э, в открытом доступе постоянно в, постоянном, в реал, реальном режиме обновляется информация про всех про все проверки которые совершают милиция по поводу сообщений о нарушениях и мы знаете мы видим ну то, что мы фиксируем, они милиция потом проверяют. Это очень хорошо, это положительный факт. Много нам избирателей тоже прозванивают, сообщают, вот, сейчас у нас, приезжайте к нам, у нас здесь готовится подкуп, и мы выезжаем, начинаем фотографировать. Ну, это тоже очень, это очень хорошо. Люди начинают более, знаете, относиться к своим, своему долгу гражданскому более серьезно. Это хорошие, позитивные изменения. Что будет дальше, я не знаю, посмотрим. Потому что, к сожалению, с позитивным активным отношением еще и появится другое. Это, как бы, знаете, активность такого негативного плана, когда кто-то не согласен с политической позицией конкурента или кандидата, который представляет другие политические взгляды, то люди стараются испортить его там бигборд или там помешать этому человеку выступать среди избирателей. Это уже как бы негативная сторона. Мы должны удерживаться от подобных вещей, потому что Компания избирательная должна проходить честно, открыто, и ну, если, человеку, если, он, если он кандидат, то пускай высказывает то, что он думает, пускай люди выбирают на участках, они а с кулаками отстаивают свою точку зрения. Хотелось бы еще вернуться к вопросу о нарушениях, поговорить подробнее про админресурс, так как эта проблема всегда существовала у нас, была достаточно серьезной. Вот можно подробнее о том, что происходит сейчас? Ну, чтобы понимать, что такое административный ресурс, мы должны, я должен это немножечко расшифровать. В первую очередь, это то, как власть пытается сформировать, с одной стороны, воли и избирателей, то есть нацелить избирателей, за кого голосовать. То, как она мешает другим кандидатам проводить, не от власти проводить свою предвыборную агитацию, то, как она поддерживает своих, своих кандидатов, как она заставляет за них агитировать других людей или угрожает, если вы не проголосуете, знаете, как было раньше, по селам, если ваше село не проголосует за такого-то кандидата, то угля вам не видать. Для, для школы, для, для детского садика. И вот это административный ресурс. Такое было очень много раньше. Или, например, тоже собирают предприниматели, говорят, вам в село приедет, приедет кандидат, он должен подарить избирателям подарки. Пожалуйста, сбрасывайте, купите этот подарок, который, который вам подарит наш, наш кандидат от власти. Сейчас подобного нету. Знаете, это очень хорошо, что власть во многом отстранена от... от вот такой вот поддержки. Но в последние, я уже говорил об этом, еще раз хочу повторить, что последние, знаете, недели все больше и больше представители власти, они демонстрируют симпатии к одному из, к своим кандидатам. Ну, разные симпатии. Вот в городе Херсонский городской голова, он фотографируется вместе с народным депутатом Адарченко, который баллотируется, он фотографируется на бигбордах, он присутствует с ними на одних и тех же мероприятиях, выражая ему симпатию, э, говоря, что он однопартиец э, э, Дашенко. Он, он однопартиец, но власть должна быть нейтральна. То же самое и представитель, э, допустим, наш губернатор, глава областной администрации Путилов, его советники, которые э, проводят везде встречи с кандидатами от э, правящего блока Петра Порошенко по районам они их сопровождают тоже явно выражая симпатии к, к этим кандидатам то есть такое я бы сказал бы мягкое выражение административного ресурса но нам бы хотелось бы чтобы этого мягкого даже этого мягкого выражения административного ресурса не было власть должна быть нейтральная об этом написано в законе по законе про выборы и мы должны этого принципа придерживаться Пускай сами избиратели думают за кого им голосовать чтобы им не помогали люди облеченные властью Пока, к сожалению, мы видим, что отдельные случаи, но есть подобного использования административного ресурса. Также есть и другого, другого плана проявления ресурса, тоже когда в рабочее время собирают представителей бюджетных предприятий и для того, чтобы встретились с, с кандидататом. С одной стороны, как бы, ну, логически подумать, а когда кандидату встречаться с собирателями, да, как бы не, не днем, но с другой стороны, зачем это должны собирать руководители предприятий, да, тем более бюджетных. Здесь возникают тоже вопросы, и насколько это все свободно. Но и тоже такие факты у нас тоже имеются. Вот. Поэтому, если резюмировать, административный ресурс гораздо меньше, чем, чем было. Он не является системным, нет насилия, нет давления на других кандидатов от другой точки зрения со стороны власти. Но есть как бы, агитация за своих представителей. И хотелось бы подробнее о таком явлении, как подкуп избирателей. Что изменилось и что есть на данный момент в этом вопросе? Угу. Ну, мы должны отличать. В законе есть четкое различение подкуп прямой и подкуп непрямой. Прямой подкуп ⁇ это когда даются деньги для того, чтобы избиратели голосовали за кандидата э, определенного. И даже проверяется. Например, требуется подтверждение да? Да, фотографии. Требуется подтверждение Фотография либо бюллетеня, либо э, выносит э, чистый бюллетень, а заносит э, бюллетень отмеченный за этого кандидата. Это прямой подкуп. Это вообще является уголовным преступлением. И, то, и тот, кто это организовывает, и тот, кто так голосует, избиратели, которые заполняют бюллетени, казалось бы, что я избиратель, мне попросили, мне дали 50 гривен там, или там, 100 гривен, я могу голосовать. Это три года тюрьмы. Там, да? Это, это уголовное, уголовное преступление. Сейчас даже ужесточаются э, сроки подобных действий. То есть те, кто этим занимается, они должны понимать, что это, это очень опасно в первую очередь и для избирателей, э, которые участвуют в прямом подкупе. А есть подкуп непрямую. Это, это это когда кандидаты в народные депутаты либо политические партии раздают там продукты, оказывают услуги, проводят мероприятия, соревнования спортивные, строят детские площадки, ремонтируют спортивные площадки и везде, если это происходит, происходит при, при том, чтобы вот мол, это сделает такой-то кандидат, вот это сделала такая-то политическая партия. То есть если ты делаешь это сам. Ну, делай себе на нас здорово. Если ты агитируешь и показываешь про эту партию, то есть это является непрямым подкупом избирателей. И, кстати, сейчас у нас вот тоже ужесточилась ответственность за подобные, подобные действия. Потому что, с одной стороны, избиратели должны помнить, что, что если человек сейчас выкладывает на этот непрямой подкуп какое-то количество денег, то он потом будет же у нас же потом эти деньги забирать в виде откатов, в виде взяток, в виде плохих законов, которые будут давать преференции плохим политикам. Да? А с другой стороны, получается, мы сейчас продаемся за там, мешок, за пачку гречки. Для многих гречка это важ, важно, ну, как какие-то продукты, потому что мы живем в нищете. Но э, эта гречка нам потом с старицей э, всем возда, воздастся. Мы так никогда и не выйдем из, из этой нищеты, если будем сейчас подкупа, ну, подкупаться на подобные вещи. Но знаете, нас тоже и огорчает иногда, когда мы, наши наблюдатели, видят подобные вещи и приходят и начинают э, выяснять эту ситуацию. Многие э, люди пожилого возраста они, они даже обижаются, они говорят: зачем вы нам помешали? Мы хотели взять эти продукты, кто про нас еще про нас еще думает. То есть какое-то желание я не, не знаю, как это, это назвать, но желание получить что-либо в подарок кандидат кандидата у нас присутствует. Привычка к тому, что перед выборами всегда какие-то избиратели получают преференции. Да. Детские площадки, гречку. Да, и знаете, я вот, э, мне поразило как-то, э, наш наблюдатель фотографирует вот этот непрямой подкуп, прибегает э, глава УСББ одного из Думы, говорит к этому кандидату, а сделайте нам еще вот это, а сделайте нам еще вот это. И как-то мы не понимаем, что он-то сейчас делает. А потом мы все будем жаловаться. А почему он о нас забыл? А почему он нас, о нас не думает? Потому и не думает, потому что он думал до выборов, и он получает полную свободу на пять лет делать все что, все, что он хочет. За какую-то там несколько тонн гречки, подсолнечного масла и всего остального. Да? Сейчас много черного пиара? На самом деле черный пиар есть. Ну, не так, не так уж его, его много, да, но, к сожалению, он присутствует. Эти листовки, эти неприятного содержания, оскорбительного. Знаете, в законе говорится так, можно агитировать против кандидата. Да, это никто не запрещает рассказывать о том, как кандидат плохой, но ну, нужно будет одно маленькое условие. Если ты критикуешь кандидата, критикуешь партию, то ты не должен притворяться, ты не должен быть анонимным. Говоря в открытую, мне не нравится то-то, то-то и то-то А, к сожалению, у нас так Выпустили листовку, где оскорбляют человека Или партию, или их идеи оскорбляют И эта листовка, она э, анонимная Никто не знает это, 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 Просто, знаете, кидают из темноты там грязью да, в человека или в партию, вот это э, черный пиар. И, к сожалению, у нас его, его х, хватает. Я надеюсь, что когда-то наши люди дорастут до да, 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 того, чтобы э, видеть, не воспринимать данные, данные проявления черного пиара, клеветы, оскорбления и будут спорить не грязью кидаясь, а спорить, э, обмениваясь идеями, как развивать наше общество. В свои последние дни, недели парламент принял два долгожданных закона для нашего общества. Это иллюстрационный и антикоррупционный. Можно ли сейчас уже задействовать эти законы по отношению к, допустим, членам комиссии, которые нарушают закон, по отношению к кандидатам, к партиям? Ну, кандидатам к партиям, конечно же, они уже кандидаты партии, они уже обладают определенными гарантиями. Закон гарантировал к кандидатам и политическим партиям определенную свободу действий, э, как бы защиту от, от, от давления. Но потом, я уверен, что э, все будет еще раз проверено, и все, кто должен э, пройти иллюстрацию, он пройдет эту иллюстрацию, те, кто будет должен э, выйти из, из власти, он выйдет из власти. Это, я очень приветствую э, эти законы, я считаю, что если мы их будем исполнять, э, а мы должны их исполнять, и общественность будет требовать, чтобы эти законы исполнялись, то это первый шаг к очищению власти. Это серьезный шаг. Но потом должны быть и, знаете, кроме того, чтобы очистить власть, мы еще должны сделать так, чтобы во власть пришли новые люди. А вот здесь есть проблемы с новыми людьми. Но, как говорил Гавел, президент Чехии, что пять лет ошибок новых представителей власти, они стоят десятилетий топтания на месте и коррупции старых представителей власти. Хотелось бы еще напомнить избирателям о их правах и о том, куда им обращаться в случае выявления каких-либо нарушений. Ну, в первую очередь я бы хотел сказать о том, что если вы что-то видите, какие-то нарушения, сразу же звоните в милицию. Если у вас есть такая возможность, вы фотографируете то, что вы видите, записываете данные, свидетельские показания. Кто это видит, кроме вас? Вы это все фиксируете. Милиция, прокуратура, они обязаны реагировать на подобные, на подобные проявления нарушения закона про, про, про выборы. Это подкуп, это угрозы, затребование голосовать за одного или другого кандидата под угрозой или когда его пытаются этого избирателя подкупить это все нарушение. когда кто-то вбрасывает бюллетени. Милиция и прокуратура обязаны реагировать. Также сообщайте журналистам, пишите в интернете, в, в, снимайте видео в Ютубе. Чем больше будет информации, чем больше будет информации о, о том, что происходит, чем, э, э, тем, тем будет опаснее нарушителям заниматься нарушениями. Если он, нарушитель будет узнает, что его сфотографируют его лицо покажут везде, где это возможно, и все его увидят и откомментируют, то он подумает, надо ли нарушать эти законы. А у нас, вот, к счастью, многие вот такие факты вот, раздавали портпайки в одном из дворов, сфотографировали, определили номер машины, выяснили, кто хозяин этой машины, и передали в милицию. Милиция возбудила уголовное дело. Вот, вот, это действие интернета, социальных сетей, чем больше гласности, тем будет лучше. Резюмируя наш разговор, хотелось бы услышать вашу оценку изменений, которые произошли в нашем обществе, если они произошли. Ведь хочется верить, что все эти события на Майдане, позже в Крыму и на востоке Украины изменили Украину, украинцев. Мы живем в тяжелых условиях. Вы видите война, кризис. Украине сейчас активно мешают внешние враги со стороны России. Россия напала. Мы тратим огромнейшие силы погибают лучшие люди на, на, на фронте это, это серьезно мешает нам развиваться то что произошло на, на майдане во многом это ну пытаются враги нам нам это это нейтрализовать эти, этот успех майдана но то что страна меняется на глазах Це однозначно, так. Нам не будет еще в ближайшие месяцы легко. Мы должны пережить эти трудности. Мы победим войне, победим коррупцией, очистим власть, то это будет реальным преимуществом. В ефірі була програма у центрі уваги. Сегодня мы обговорювали тему парламентські выборы 2014, Свідомий выбор нової влады. В гостях студії був Дементий Білий, голова обласної організації Комітету виборців України.